Говорила мама мне, что на свете самая-самая я лучшая из всех. Распускала уши, я слушала и слушала, но не ко мне, а к Насте привалил успех. Ах, мамочка, обманочка, случилось. Да бог с тобой! Ты ж невеста видная, самая завидная. И с мамочкой не спорь. Вот оно и видно, та самая завидная. Вот сижу, завидую тебе. Вот и позавидуй. Сундуки с богатствами не мои, а Наськины. Да и царевич типа указал на двери. Ах, Ладечка, подарочки еще подарит жизнь. Приползет царевич твой на своих коленочках и локти будет грызть.